Юрина хочет своему парню позвонить. У нее парень появился. Сейчас она будет разговаривать, я засниму компромат и завтра покажу папе. Посмотрим на его реакцию. Давай, звони. Звони, Ершон. 태민 오빠 안녕. 안녕. 여자친구 사라졌어? 나 헤어졌어. 오늘. 그러면 같이 결혼하자. Юрина бессовестная. 그래 결혼하자. 언제 만나? 다음에 엄마랑 네 엄마랑 내 엄마가 만날 때 그때 만나. 응. 내일도 전화할게. 응. 네, 안녕. 네. 안녕. 안녕. 잘 자. 응. 응, 행복해? 행복했는데 이제 오빠야. Юрина! Она, у нее в детском саду тоже есть парень. Она говорит, я с ним теперь расстанусь, буду с Опой встречаться. Завтра посмотрим на реакцию папы.